из каких-то дальних краев. Я живу в Мерефе. И тем не менее, как все граждане в нашем Отечестве, озабочен теми проблемами, которыми мы с вами сталкиваемся и живем. 24 декабря вечером был зверски избит наш активист, нашего Евромайдана Дима Колебец. В ночь с 24 на 25 декабря была избита известная журналистка Татьяна Черновол. Если вы смотрели телеканалы 25 декабря, мэр города Харькова Кернес заявил, что власть города не причастна к избиению провокациям относительно участников Харьковского Евромайдана. Красиво сказано. А теперь послушайте мою точку зрения. Первое. Доказать, что лично Кернес, Топкин отдавали приказ на извинение Димы Филипца практически невозможно. Однако эти ребята не понимают других вещей, а именно, есть уголовная ответственность за преступление. Человек, отбывший уголовную ответственность, считается искупивший вину, и никто не имеет права его упрекнуть, если он стал на путь праведный. За ними значится политическая ответственность, за Кернесом и за Добкиным, потому что на территории их города, их области бьют людей за свободу слова за попытку высказать личное мнение, за попытку собраться на митинг, что объявлено и гарантируется вроде бы Конституцией. Так вот на этих двух парнях вечная политическая ответственность. Я надеюсь, что новое поколение или нынешнее обеспечат создание демократического государства в нашей стране и криминально-олигархический режим в голове с бывшим зеком воспитанникам, выходцам из рядов бывшей, продажной, коррумпированной номенклатуры КПСС, КПУ, Януковичем уйдет небытие. Мы станем стабильно на путь демократического развития с использованием лучших мировых и европейских стандартов жизни, экономических, политических, экономических, правовых и социальных. И вот тогда, я надеюсь, в каждой школе, с экранов телевидения, на страницах газет будут учить молодежь, поколение, что значит предательство собственного народа, что такое политическая ответственность. Она, она, она на, их роде вечно, на их семьях вечно, потому что подчеркиваю, надеюсь, понимаете, что за политическая ответственность не подсудна. И я всем им желаю, и Кернесу, и Добкину, и Нуковичу сто лет жизни. И если вы понимаете почему, что они не дожили в конечном итоге до всенародного позора. Я думаю, что это будет цивилизованное общество. Никто не будет их оскорблять, этого не нужно. Но каждому будет понятно, что благодаря вот этим людям, кавычка, мы жили в тоталитарном государстве, мы жили в условиях диктатуры, мы были свидетелями, как избивали наших товарищей за мирное слово, за мирные акции. Вот я думаю, на чем в чем и состоит их политическая ответственность. Она еще раз повторяет... Подсказывают э, участники нашего Евромайдана, они согласны со мной, она вечно будет на них, на их, их семье, на их роду. И последнее, уважаемые, вы мне обещали еще там да. несколько слов об оппозиции. Вы, вы иногда слышите, да. члены оппозиционных фракций иногда жалуются, что на них оказывают давление власть. Лично я терпеть этого не могу, а поясню почему. Я свидетельствую, что за 4 года работы в парламенте второго созыва никто на меня не оказывал никакого давления. Никто меня не уговаривал. Ничего этого не было. Конечно, кое-кто скажет. А их же часы вам же что за... Подождите, Подождите, другое время. Я вам сейчас... Вы не поняли, о чем я иду разговор. Если депутат идет против власти за ваши интересы, у него должен быть прочный, надежный ты. Вот теперь я вам поясню, что такое в моем понимании прочный, надежный тыр. Первое, депутат, который служит вам, а не собственному карману, должен не употреблять спиртные напитки даже за порогом собственной квартиры, ни в коем случае тогда у вас вырабатывается стереотип, что это трезвый человек. Попробуйте этого человека, депутата, скомпрометировать на пьянке. Не получится. Да, власть может любого из нас растоптать. Это было, это было, это будет, но тем не менее не получится. Второе. На копейку не покушайся на чужое имущество. На копейку не получай вознаграждение. Оплачи все собственного кармана и на свои доходы. Ничего больше. И третье условие. В браке депутат оппозиционный или не в браке, он не должен допускать сомнительных встреч. Либо с женщинами, либо с мужчинами. Вот при наличии этих трех факторов, да еще отсутствие бизнеса, попробуйте такого депутата скомпрометировать, заставить, принудить и так далее. Я надеюсь, вы теперь меня поняли. Всего доброго, пока.